Потерпил Ряполов Сергей Анатольевич, мне лично сломал а, Скажите, пожалуйста, вот вы ну как довольны, недовольны, как вот вы рассматриваете то, что сегодня происходило в То, что сегодня в Полтаве? произошло, было фарсом по одной простой причине. Сейчас объясню, почему. Я прибыл на территорию в 10.28, уезжал в Я зашел и пробивался до 10-37 минут, где-то пробивался через журналистов, через охрану, и на всем виду был Гунтерев адвокат, который заявил следующее. У него печатный текст был, в котором он там заявлял, что, мол, была провокация, там и так далее, был пистолет, и текст был напечатан. И все время он находился на виду, то есть он не мог его нигде напечатать. Это было спланированное, скорее всего, на мою мысль, это все инсценировка. То есть, скорее всего, проплаченные Кернисом самим были действия, все это с пистолетом каким-то, который непонятно где-то был или не был, засветился. То есть, ну, понятно было, что у адвоката был напечатанный текст, по которому он читал, что, мол, так и так, была провокация, был пистолет, его эвакуировали, а не сбежал, ну, хотя он явно сбежал, да, заседание суда до начала, до 10.30. И это было в печатном тексте. За это время нельзя напечатать. Я не знаю, может он принтер в кармане носит? Из кармана печатает? А, расскажи, пожалуйста, что, власне, с вами відбувалися с тоди эти неприемные поделки, которые стали наслед... наследком, и став суд? А, мой друг Кутянин и еще несколько его друзей, они снимали во время Майдана, когда еще Янукович был при власти, возле Керница отеля, где он проживает, практически единолично, находились джипы с российскими номерами, без номеров. Они снимали, охрана за ними погналась. Там они, кто разбежался, и Кутянин позвонил, типа, придите, надо встретиться. Было понятно, что его задержали, позвонили мне друзья, говорят, поедь, как бы выручили человека. Я поехал, назначена была встреча в Макдональдсе, такая была ловля на живца, да на него. Я зашел в Макдональдс и увидел, что там явно много людей, в одном месте пусто. Mm -hmm. То есть это явно было организовано. Когда я к нему сел, спросил, как дела, меня тут же схватили за руки, отобрали телефоны вывели, побили возле Макдональдса подсечкой, потом какого-то непонятного человека случайно на машине, подумали, что он с нами избили, прокололи там машину, ну, там такое. Кто бы в целом Это, охорон... Это охранник Керниса меня лично вез, тогда он был охранником Кратоса. Mm. После чего отвезли за гостиницу «Националь», там пытали, После чего отвели к Кернису, где Кернис рассказывал Саше, что тот мол, собирался совершать хулиганские действия, что так надо написать в милиции. В результате чего я возразил, на что мне Кернис сломал нос. И когда пошла кровь с носа, то он сказал, что если хотя бы одна капля крови капнет на ковер, то меня вынесут вперед ногами. Ну вот такой у нас Харьковский городской голова. Я думаю, что вы кажется вас повезли до Керниса.